Группа достаточно динамична и мотивированная. У меня сейчас в принципе очень двойственное отношение к гражданскому образованию, в том числе и в первую очередь в сфере прав человека, поскольку а с одной стороны показал, что очень маленький процент людей которые прошли через нашу школу, занимают активную гражданскую позицию и активно участвовали в решении тех проблем, с которыми мы столкнулись в последний год. И это, конечно, печально. Говорит о том, что эта работа во многом не рентабельна, не приносит тех плодов, которые хотелось бы. Но с другой стороны, мы понимаем, что эти семена, которые мы таким образом засеваем, скорее всего, взаимодят не скоро. И делать это, безусловно, нужно, если бы я и мои коллеги еще задолго до меня не занимались этой работой, не готовили украинское общество его активную часть самостоятельно тому, чтобы быть самостоятельной, вот менять, менять прежде всего установки людей, мотивируя их быть активными, самостоятельными, ответственными, то, конечно же, украинское общество не смогло бы справиться с теми вызовами, которые в последний год принес. Не в пользу uh, гражданского образования и программы разумеемого права людины uh, стоит сказать, что, впрочем, к счастью, uh, в украинском обществе оказалось больше активистов, чем, чем казалось нам с наших позиций. И мы увидели, как uh, те люди, которые никогда не занимались, uh, работой в общественных организациях не проявляли раньше активность свою гражданскую позицию, а за последние полтора-два года стали гражданскими активистами. То есть они расширили наше представление о украинском обществе в целом, о потенциале украинского общества и о гражданском секторе. Как это работает? Какие сейчас перед ним особенные задания на вашу кнопку «Остальные задания» перед громадским сектором? А, чувствовать потребности общества и отвечать на, на запросы общества. Проблема гражданского сектора в Украине в том, что он э, оторван от потребностей общества, так же, как оторван от потребностей общества украинское чиновничество. А, до о, событий полутора годичной, годичной давности э, в гражданском обществе в Украине считались э, профессиональные там, общественники, сотрудники общественных организаций. Вот, э, Финансируясь за счет там, западных грантов, они, к сожалению, в, не знаю, в большинстве ли, ну, по крайней мере, многие из них реализовывали повестку дня скорее чиновников западных фондов, нежели повестка дня актуальна для украинского общества. Существовал такой вот разрыв между потребностями простых украинцев и тем, что предлагали им общественную организацию. Отчасти этот разрыв был преодолен год назад и в течение всего этого года, когда возникло очень много гражданских инициатив которые, собственно, и возникли из-за того, что были определенные проблемы в украинском обществе. И это, эти люди были готовы на них ответить. И здесь мы впервые за 20 лет существования независимого государства в Украине увидели, что общество готово финансировать за свой счет общественные организации. Раньше этого никогда не было. Сейчас мы увидим, что это выглядит. Потому что общество тоже увидело, что есть люди, которые готовы, готовы... быть провайдерами всех интересов.